Рада приветствовать в своем саду. Я Светлана, и сегодня мы пойдем с вами любоваться цветением моих гортензий. Посмотрим несколько интересных сортов, и я отвечу на вопросы, которые вы часто задаете в комментариях. Идемте. Рада вас приветствовать на своем канале. Я Светлана, и сегодня не могла не показать вам свои гортензии. Они самые красивые. Шляпа сегодня в кадре будет. Я ее одеваю для того, чтобы мне не светило солнышко, а не для того, чтобы вы на нее отвлекались при съемках. Мы пройдем по участку с вами. Я вам покажу свои гортензии и отвечу на самые частые вопросы про них. Назову сорта, мы посмотрим, как они выросли за 2-3 года. Понаходила даже немножко архивных фото, кто скептически относился, что моей гортензии метельчатой Фрейс Мельба у меня на участке 2 года. Нашла видео, когда я ее посадила зелеными черенками, и вот спустя 2 года какая она сейчас. Ну, а начнем мы вот на переднем плане у нас штамп метельчатой гортензии Фантом. Я покажу ее ближе, обойду, а сейчас кратко расскажу. Начну с того, что отвечу на вопрос. Она не пластиковая, не искусственная. Был такой комментарий, не помню где, под каким видео, что она не похожа на настоящую. Да, на вот такой маленькой, тонюсенькой палочке, веточке у нас за один сезон 4 соцветия больших. 1 или 2 даже поломалось. Но она вот такая красивая, маленькая, большая Фантом. Кратко про этот сорт, что я могу сказать? Что она вообще-то будет огромная. Больше 2-2,5 метров. Соцветие у нее до 40 сантиметров. И сейчас вы видите, у нее сортовой цвет ее розовеет с зелеными переливами. В глубине ширококонического соцветия есть небольшие фертильные цветы. В другом месте куст маточный, с которого я брала эти черенки, и там эти фертильные соцветия видны лучше. Немножко рыхлое у нее соцветие, но ствол будет очень крепкий и толстый. Постепенно она будет менять окрас свой на розовый, ну а потом уже в октябре станет коричневый. Возле меня, прямо возле лавочки, черенок опять мой же, метельчатой гортензии Skyfall. Гиацинтовые цветы и характерный ее окрас. Вначале кремовый с немного салатовым, потом будет более молочный, ближе к белому. Цветы наподобие гиацинтов запаха не имеют, цветы не имеют запаха. Что с этим кустом я буду делать? Я вам рассказывала, когда мы формировали штамбы, что я хочу вот эти ее веточки, они там прикопаны. Осенью, когда уже листья попадают, я посмотрю, если она укоренилась, мы отсадим 2 или 3 куста. Будут у нас уже цветущие кусты. А если нет, оставим еще на год. Она, эта гортензия Skyfall, растет не очень большая, 1,20 м, 1,5 всего. И такая более миниатюрная, но у нее плотно набитые соцветия ее, видите, и она хорошо смотрится на более ближнем плане клумбы или в каком-то микс-бордере, и из-за высоты ее можно посадить ближе. Следующий вопрос.
отвечаю по теме. Почему у моих гортензий не сохнут соцветия? Открою секрет. В прошлом году тоже сохли. Я вообще-то поливала гортензии где-то раз в неделю, как кусты. Внешне по ней не было видно, что пересыхает. Листики зеленые, не повяли, все хорошо. Но при нашей жаре сейчас, вы видите, у меня вообще все гортензии растут на полном солнце. 37-39 градусов. Кусту и гортензии тоже не хватает влаги. И как и люди, и животные, и растения так же само, они более слабое звено как бы удаляют. В данном случае это наше соцветие, слабое звено. Растение не считает нужным поддерживать жизнедеятельность в цветах, чтобы сохранить жизнь, так скажем, листьям, оставить листья зеленые. И цветы, они очень нежные, вот эти лепесточки хрупкие, и они пересыхают. Первым делом при жаре пересыхает соцветие. Куст будет стоять зеленый, красивый, а соцветия сухие. Поэтому писали там в комментариях, что притеночной сеткой накрываем. Да, вы внешне вы это солнце убираете, но жара остается, и влаги растению все равно не хватает. Гортензия может оставаться вот такой красивой, или как фантомы, или как мы сейчас подойдем дальше, ванила. И все остальные на полной жаре, у них соцветия красивого, характерного сорту цвета, не пересохшие. Ну, кое-где может быть цветочек один другой. У меня под всеми гортензиями проложен капельный полив, а где не положен, не проложен, вот эти, вот тут, кстати, тоже нету немножко, трубка дальше лежит. Каждый день надо поливать. Как растения в горшках. Ну что, идемте к другим гортензиям. Так, ну, вот и шляпа пригодилась, чтобы не щурилась я. Следующая зона моего сада. Вот это аллея и круглая дорожка вокруг розовой клумбы моей. Кстати, следующее видео, наверное, сделаю обзор этой розовой клумбы. Так вот, задумка у меня была такая, что в промежутках между туей смарагд и пирамидалис ауреол будут у меня выглядывать на зрителя, ну или на нас, метельчатые гортензии. Выбрала для этого два сорта. Гортензия полярный медведь и гортензия, вот он, мишка. Мы его с вами рассматривали, когда 5 признаков именно этой гортензии выясняли. И гортензия ванила фрайс. Ванила фрейс, она смотрит на ту сторону, молоденькая еще, в прошлом году посажена. Обойдем, я вам покажу. Тут опять полярный медведь, и тут ванила. Задумка почти удалась. Эти гортензии высокорослые, большие, красивые. Одна белая, одна будет, как ванильное мороженое, розоветь. И поэтому, думаю, мой план удался. И эффект от внешнего вида, от созерцания будет невероятный, когда эти огромные гортензии разрастутся. И аналогично с другой стороны вид визуальный будет такой же самый. Между туями огромные кусты в шахматном порядке. Я вообще не сторонник собирать коллекцию всех сортов гортензий. У меня их немного сортов, 15 или 18, не знаю, кустов много, но я выбрала для себя те, которые больше всего мне понравились, и сажала в сад только их. Ну, расскажу вам по сортам позже, а сейчас перейдем, покажу вам следующие гортензии. Ну, вот мы обошли наши туи.
стриженная в форме пирамиды. Кстати, расскажу скоро, как такую форму сделать. Высоченная 3 метра. Так вот, наши эти гортензии Мишка полярный ухой вымахал. И ванила фрейс гортензия посажены как раз в промежутке, как я вам и рассказывала. Смотрите, какое соцветие большое, состоит из нескольких таких. Эти 2 гортензии высокие. Почему я в этой аллейке объединила именно эти 2 гортензии? У них похожи по размеру соцветия, большущие, но они разные по цвету. Это то же самое правило 1+1. Я вам рассказывала правило красивого розария, как розы подбирать. Оно работает, скажу по секрету, во всем саду. Зимой видео, наверное, сниму, сделаю, объясню еще раз на примере других растений. Так вот, скомпоновала растения одинаковые по форме, одинаковые по размеру, но разные по цвету гортензии. Что еще сказать? Ну, конкретно про ванилу фрейс мы пойдем посмотрим еще другой наш кустик. 2 куста, которые симметрично посажены, а тут посажены в шахматном порядке. Отвечу вот на какой вопрос. Шаг. Какой же шаг выбирать? Сразу скажу, шаг гортензий зависит, во-первых, от цели, для какой цели вы их высаживаете, или солитер один, тогда там никакого шага нет, там надо все освободить пространство вокруг гортензии, чтобы обзорность была именно на нее. Если вы сажаете аллейную посадку, допустим, у меня тут по полукругу они повторяют круг дорожки, вот эти все гортензии, тут шаг у них, исходя из шага туй, но примерно 1,70 м. Дуга увеличивается, туи по более меньшему радиусу, а гортензии уже по большему радиусу идут. Ну, это такое. В общем, а вот гортензии маленькие, аллейку, которую я возле теплицы садила, кстати, скоро вам расскажу про них что-то интересное. Да-да-да. Про черенки зимнего и летнего черенкования. Там вообще чудеса творятся. Так вот, шаг зависит от того, что вы хотите. Если вы хотите плотную изгородь от 50 сантиметров и выше, высаживайте 50-60, вот так, это будет плотная изгородь. Ну, по высоте выбирайте гортензии. Среднерослые, высокорослые, какие вы хотите. А если более-менее, чтобы обзорность была, я хотела, чтобы эти кусты как бы большие были, и каждый сам по себе красив. Белое, потом розовое, белое, розовое. Ну, в общем, и у меня тут шаг больше. Ну, и тут еще задумка, другая хитрость маленькая. Так, идемте смотреть Silver Dollar и 2 ванилы фрейс, и 2 Silver Dollar. Идемте, еще много чего надо посмотреть. Красивые, большие, полив проложен. Не видно, в камеру не видно. Поливайте. Переместились в эту зону сада, где в прошлый раз на прогулке я вам рассказывала. И тут посажено симметрично 2 гортензии, 2 Silver Dollar и 2 фрейс, ванила фрейс. Хотела сказать фрейс Мельба, ванила фрейс. Высота я немножко, но у меня развалилась, сильно много соцветий, где-то 1,5 метра, может быть 1,40 м. Ну, у меня рост высокий. 175 сантиметров мой рост, чтобы вы могли визуально оценить. Эта гортензия характерна. Окрас розовеет, потом будет больше розовый, а потом, ну, позже покоричневеет, как и все. Полив обязательно проложен у меня, у нее полив. Куст уже большой, я его так кустом и буду формировать. Держится он на пластиковых опорах. Высота ванилы фрейс будет около 2 метров. Вот такой, 2 огромных куста с 2 сторон будет. А это гортензия Silver Dollar. Туда уже не зайду. Тут у меня розы
Немножко меньше куст, посаженный с шагом. Между ними 1,20 м. Видите? Близковато, я вам скажу. Надо было где-то 1,5 до 2 метров. Они у меня тут, ну, как бы переплелись. У гортензии Silver Dollar характерный кремовый окрас. Не зайду туда я. Характерный кремовый окрас. Соцветия тоже плотно набиты. Со временем немножко меньше соцветия. Она не сильно большая. Она будет где-то 1,50 м, 1,80 м. Ну, зависит от ухода. Опять же, я не знаю, какая она у меня вырастет. Сейчас она почти одинаковая. Что это пахнет? Это лилии мои. Думаю, что это пахнет? Гортензии не должны пахнуть еще. Будет со временем белая. Она сейчас кремовая, такая сливочный сорт. Полив у меня проложен туда-туда, и под рододендроны обязательно. Как вы видите, солнце, открытое солнце. Но начнем с того, что когда я сажала, я про гортензии вообще ничего не знала. И не знала, что солнце полное, им нельзя. Посадила, да и поливала. Цвели так себе. Первый год, ну, они молодые были, маленькие соцветия. А потом я много читала, изучала, смотрела. И в прошлом году поняла, почему у меня соцветие быстро. Вроде вот оно было белое, раз уже покоричневело. Думаю, ну, сезон, наверное, такой, погода такая. А оказывается, все очень просто. Надо было поливать усиленно по кустам. Совершенно вы не сделаете вывод, что гортензии жарко. Она не покажет, она вот этими своими соцветиями реагирует. Только где увидели соцветие сохнет, поливать, и не надо даже где увидели, надо заранее. Ну, не в луже, чтобы в каше она стояла, но каждый день, чтобы земля под ней была влажная. Это так же само, как с клещом. Сохнет краешек листика, а мы не можем понять, почему. А оказывается, ее клещ ел. Так, идемте вон туда, покажу вам Lime Light и Фрейс Мельбу. Так, хотела без шляпы, чтобы вы меня в лицо видели, но солнце как раз напротив меня. Пока нашла место, пока пристроилась, откуда снимать, чтобы было видно габарит этого куста. Вот такой Lime Light. Был на вот такой палочке маленькой. Смотрите, какой. У этой гортензии характерный лаймовый оттенок, ну тут в тени, а потом он немножко розовеет, уже начали немножко у нас цветочки розоветь, ну потом он весь больше розовый, он такой пастельно-розовый с желтым, даже не желтым, с лаймовым, ну, Lime Light, он сильно не меняется цвете, они будут, ну, немножко такие розоватые соцветий, очень много у меня, потому что я, так, не хочу я тут на лисум на этот наступать, он мне такую хорошую дружбу в этом году сослужил, закрыл тут все красивенько. Так вот, стала на уровень его. Вот такой Lime Light у меня на одной палочке ножки. Мне его продали как выбракованный росточек, потому что сантиметров 30, наверное, вроде штамп, не штамп, и 4 такие рагулинки. На него продавец так смотрела и говорит, ну, как бы не ликвид, забирайте по дешевке. Я приехала, долго на него смотрела, думаю, ого-го, дешевка. Так у него тоже большие соцветия. У Lime Light соцветия большие. Черенкуется он так себе. У меня Lime Light получилось начеренковать не сильно много, но получилось. И летнего черенкования я летом, когда черенковала, упор делала именно на те сорта, которые у меня не получалось зимой. Ну, посмотрим, что у меня вообще получилось. В общем, Lime Light. Офигенно красивая гортензия. Смотрите, какая. Крепкие, плотные. Стоит вот этот штамп у меня. Надо ему сварить большую дугу, опору, как я вам рассказывала, но это уже осенью, наверное. На арматурах композитных.
Вот представьте, намокнут эти соцветия, ствол у него очень крепкий. Если вообще отдельный куст садить, не такой, как у меня, штамп, небольшой штамп и куст, как букет на ножке, он огромный, тоже до 2 метров вырастает. Так, ну что, сейчас подойду к Фрейс Мельба. Она такая сейчас красивая. Сейчас обойду. Сзади тут поразрасталось все в этом году. Невероятно просто. Вот она. Вот моя Фрейс Мельба. Сейчас прикреплю видео. Так, поломалась опять соцветие. Прикреплю видео. Вот с этого же ракурса я по дорожке иду в сентябре 2021 года. Там наверху будет написано 11 сентября 2021 года. Вот это, ну, это в кадр не попадет. Первый тот кустик. Вот такой там штук 5 зеленых веточек. Зеленые черенки, это значит черенки этого года. И вот эти 5 веточек черенков 2021 года. То есть я купила его в питомнике за самую низкую цену. Самые первые малюсенькие они продают, потому что там еще ни соцветия, ни сорта не видно. Ну, и их плохо покупают. Черенки обычно маленькие. Жди, пожди, сколько, когда он вырастет. Все любят купить огромный куст такой, чтобы сразу все было ясно. Так вот, понятно, что я его посадила, и он не цвел. Не цвела гортензия в 2021 году, хотя у меня черенки, я вам покажу, на бутонах проговорилась. У меня черенки, которые я в январе черенковала, то есть этого года, гортензии маленькие, они заложили соцветия, ну они там еще малюсенькие, но соцветия, все, цвести будут. Так вот, купила я их зелеными черенками, посадила. Такой кустик, где-то вот такой он. Сантиметров 30 получается. Все, в 22 году, в прошлом, были соцветия. Я как раз канал начинала вести и начинала проходку с этого места, шла. И вот она какая выросла. Вот я даже без шляпы. Ну, почему не верится, я сама не верю. Если бы мне кто-то рассказал, что такое дерево бывает из гортензий, я как бы не поверила, что ему 2 года. Ну, черенку может быть год. Получается, 3-й год черенку. Или гортензии 2. Первый раз малюсенькая она была, в том году она была где-то вот такая. Получается, ну, до метра была. А в этом, если мой рост 1,75 м, получается на около 2 метров. Ого. Ого-го. Мне интересно, я ее осенью, когда тут все пойдет, я вот это хочу все убрать. Посмотрю, если пустили корни, вот эти боковые, хочу оставить 1 штамп. Тут уже вот эти 3 ветки, которые я кембриком посвязывала, они вот такие. Ну, мы с вами посмотрим. Все это невероятно интересно. И вообще гортензии – это чудо из чудес, мне кажется. Не зря про это растение столько легенд ходит. Большие красивые соцветия. Посмотрим сейчас ближе. Вон начали уже зеленеть и розоветь. Ух, невероятный цвет на солнце. Вот вам, кстати, плюсы того, что на солнце растут. На солнце и у роз, и у гортензий, и у рододендронов цветов больше, красивее. Но в то же время от солнца беречь надо. Тут везде проложен капельный полив. Так, сейчас пойдем покажу еще. Розоветь начала гортензия Magical Fire. Остальные пока не буду показывать гортензии, потому что они еще не цветут почему-то. Вимс Ред не цветет. А, еще Diamond Rouge цветет у меня. Ну, идемте. Ой, совсем немножко у него есть вон фертильных цветков, а я не видела в середине. Думаю, что тут пчелы? Так, все, выхожу.
пока шла к гортензии Magical Fire, решила, что лучше я сделаю вторую часть видео, чем буду быстрее пытаться все оставшиеся гортензии вам показать. Как раз, может быть, и Вимс Ред надумает расцветать. Там еще карликовые гортензии есть. В общем, на этом первая часть обзора цветения метельчатых гортензий в моем саду будет закончена. А вам я предлагаю полюбоваться цветением тех сортов, которые я показала и которые еще покажу. И под этим видео предлагаю задавайте свои вопросы. Я как раз буду отвечать в следующей части. Наверное, через недельку, дней через 10 сделаю вторую часть видео цветения гортензий. И если вам понравилось видео, оно не может не понравиться, такое красивое, поставьте лайк.